что Буранка попал в свою стихию лесную. Вот мы с ним выехали. Сейчас маленько прокатимся. А то он заскучал за лето. Вот такой кожух я сделал, чтобы, блядь, неохота покупать. То нога в вариатор попадет. Тарахтит стоит. Сегодня похолодало, то у нас четверг, пятница была +3, +4. Все. Сейчас мы поедем, прокатимся.